Дзинер, что ты имеешь в виду? Смотри, у моего отца уже есть 3 жены, а все его дети уже взрослые. И в таком возрасте он решил обзавестись еще наложницей. Он такой жадный. Не беспокойся слишком сильно о том, что твой отец возьмет наложниц. В конце концов, он твой отец. Слишком много критиковать нехорошо. Хорошо, тогда я не буду говорить об отце. Давай поговорим о тебе. Чу Симин, сколько наложниц ты планируешь иметь? Ну, я не уверен. Наверное, не меньше, чем твой отец. Как ты смеешь? Я знала, что ты такой же. Мужчинам нельзя доверять. Ты сердишься? Я просто дразню тебя. В этой жизни мне достаточно. Только Дзинер. Я знала, что ты так скажешь. Ты, вероятно, так же скажешь. У моей Дзинер такой плохой характер, она всегда создает проблемы. Чу Симин, тебе со мной и так нелегко. Где ты найдешь время и силы, чтобы жениться на других наложницах? Или же ты просто напрашиваешься на неприятности? Я этого не говорил. Но это то, о чем ты думаешь. О чем сейчас думает твой муж? Я хочу спать. Чу Симин, ответь мне честно. Это то, о чем ты сейчас думаешь? Что ты говоришь? Я не понимаю. Я имею в виду, если ты посмеешь жениться на другой, я буду... Дзинер, ты хочешь убить своего мужа? Убить тебя было бы легко. Я позволю тебе жить, а потом буду пытать тебя, заставляя желать смерти. Дзинер, хорошо, я буду жить. И позволю тебе медленно мучить меня. В глазах твоего мужа Дзинер мучительница очаровательна. Дзинер всегда заботится обо мне. Встреча с Дзинер — моя удача. Я счастлив, что женился на Дзинер. Быть с Дзинер — прекрасно. Я доволен тем, что у меня есть Дзинер. Совершенно счастлив? Чу Симин, ты говоришь такие сладкие слова каждый день. Это совершенно не соответствует твоей репутации дьявола. Я генерал. Дьявол — кто-то другой. Кто? Конечно, это ты. Маленький дьяволенок генерала. Так раздражаешь? В будущем, если кто-то вспомнит это прозвище, это уже не только обо мне. Это будет о нас. Тогда какое прозвище ты мне дашь? Дай подумать. Как насчет... Маленький дьяволенок Дзинер. Больно? Это так больно, маленький дьявол, отпусти меня!